It's been a long journey. We have been preparing for a long time. It's going to be tough, but I think it's not cool. Worlds 2021, Living Legends, clash at last. Nobody's harder than me, I'm a breaker of chains, I'm living it free. That's looking disastrous for Team Liquid. We played really bad today. LNG inside the base, baby! 好像是我们厄斐罗斯就是对面拿先锋的时候，然后我们厄斐罗斯在点对面下一塔的时候，感觉游戏就已经差不多结束了。Icon Redemption Game. We expect a lot from ourselves because we really wanna represent Europe in a good way. Elioia gets another good ult. This game is over. Luckily, Gen.G lost, so every team has a 1-1. This group is shaping up to be a very competitive one. Fake is down. This EDG just feels different. 我觉得战胜 T1 对我来说感受非常好，因为这是我好像第一次打 LCK 的队伍，然后感觉赢了就感觉很开心。Can't quite catch up. Flandre manages to flash and escape unkilled here at Worlds. 역시 중국 우승팀답게 좀 잘하는 것 같았고. You can't afford to underestimate them, and they're definitely a strong contender in this tournament. T1 didn't look too strong today, but I still think they're a really good team, and I hope that we can beat them. Commanding win as they face T1, and it is going to be a huge matchup. Dom1 still undefeated. 솔직히 펌플러스 말고는 다른 팀들은 크게 경계가 되진 않는 것 같아. They got PX. They overstayed. They overfought. They thought they had a Baron, but they got nothing. 경기를 이기긴 했지만 좀 많이 아쉬움이 남고. Every single thing that Fnatic has thrown at them, RNG has immediately shut down. 就是想对他们打野说，不要再来入侵我的野区了吧。 RNG will clean ace Fnatic in their base. Like, it's been two games now, and I don't know. Nothing good can happen, I feel like, and it's really hard. PSG will secure themselves the Baron. Just excellent execution. 下一场对上粉AD，就他们的上路是最忌的单杀我嘛，所以我会非常小心在对线上。 Top teams have weaknesses. They show flaws. 다음번에는 더 보강하면은 충분히 이길 수 있다는 생각이 들었습니다. People will doubt about us, but we can bounce back. It all leads to this. Scamuka, Ziruka. Vitality will take. Une nouvelle ère approche. Sandy, ni de Chuanqi. Здравствуйте, дамы и господа, и мы рады приветствовать вас на заключительной мне групповой стадии первой половины Worlds 2021. С Заком открываем сегодняшний день. Файк с Вандером к нам присоединятся чуть-чуть попозже. Сегодня, Дим, получается, сыграется ровно половина матчей по концу дня, если мы не говорим о тайбрейках, потому что тайбрейк — это отдельная тема, которая с 15 по 17 октября будут играться после 6 игр примерно в 20:00 каждый из них. Добрый день, Юрий. Добрый день, дорогие зрители. Да, мы проходим первый круг. Все команды сыграют с каждым представителем в своей группе. По три матча будет. А потом как раз-таки мы уже переносимся к формату, где за день группа отыгрывает все свои остальные матчи. Все. То есть каждый день мы будем узнавать, кто ту самую двойку, которая пройдет уже как раз-таки в плей-офф. Ну и давайте вернемся к расписанию, потому что сегодняшний день очень важен для большинства команд, ведь некоторые из них будут уже по итогу дня иметь по два матча. Поэтому начнем мы, конечно же, с RNG Hanwha Life Esports. Принципиальный матч противостояния Кореи и Китая. Mad Lions и LNG будут после этого. Львы вчера карту взяли и обязаны продолжать для защиты чести своего региона. FunPlus Phoenix против Rogue и Jetalon против Fnatic. Затем уже, соответственно, присоединятся нам Файк и Арман, которые прокомментируют матч Джинджи против Team Liquid. Внезапно. Это будет, кстати, противостояние... Да. Нижней линии G&G нескольких летней давности. Damwon Gaming Kia против Cloud9, Edward Gaming против DFM. И заключительный матч сегодняшнего дня — это T1 против 100 Thieves. Вот такие вот дела, дамы и господа. Будем смотреть за матчем, наблюдать, комментировать, анализировать. Анализировать сборки игроков, Дмитрий, в том числе. И надеемся, что будем не анализировать дрель, собственно говоря, вот, а займемся чем-нибудь полезным, более относящимся конкретно уже к игре. Но эти более дрейк достаточно сложно анализировать в этом плане, потому что иногда ее можно и не услышать, так сказать, а только потом в клипах посмотреть. Но это редко.
Что до противостояния, нас, особенно начало у нас очень интересно, потому что RNG, Hanwha Life начали неплохо основную групповую стадию, а потом внезапно поражение против PSG Town вчерашнее как раз-таки. Мне очень сильно не понравился драфт от команды HLE, тем более они оставили Yumi, и все, кто вчера Yumi оставлял, вот в таких очных противостояниях, что GNG Midlines оставили Yumi, там Yumi Wukong появилась, что вчера Hanwha Life оставили, причем помимо оставить Yumi — это одно, а еще оставить Talona под Yumi или Blan под Yumi и все это отдать и против этого потом пытаться играть, даже с преимуществом, которое вчера было, там 1004 у Hanwha Life, они просто не справились. При этом еще и очень рано забрали верхнюю линию для Моргана, из чего просто появилась Гвен, и Ханаби вообще никаких проблем не испытывал, просто стоял плюс 50 всю игру и вполне себе был очень полезным. И команда PSG победу для себя и оформила. С учетом того, что сейчас у нас у RNG 2-0, при том, что ну, оба матча у них были такие близенькие достаточно, то есть можно было оступиться, но в конечном итоге они две победы оформили. Если сейчас у нас побеждает Hanwha Life, у нас получается 2-1-2-1 в Корее Китая, и PSG Town, которые... Если справиться с невероятной аркадой от команды Fnatic, ну, может быть, команда, три команды по 2-1, и тем интереснее будет уже второй круг, когда мы целый день будем без передышки, по сути, наблюдать за этой группой. Не знаю, Дмитрий, что ты так на Fnatic, так сказать, насел? Фнатиков обожаю, Юрий. Обожаю фнатиков. Просто, знаешь, подтекаю от випа. И вчерашний матч меня, на самом деле, разбудил. Разбудил Юрий во мне, я не знаю, зверя вряд ли, но спящего хомячка возможно, потому что, ну, спящий пробудился. Счет, Юрий, счет в районе 6.25, ну, это первый барон, который фнатики потеряли, и после этого они идут драться, и еще выигрывают драк. А, нет, вот 7.19, дорогие друзья, барон у РНЖ, они забрали его 30 секунд назад, команда Fnatic идет драться и побеждает в этой драке, и Олаф делает квадрокил. Ну, то есть такого, мне кажется, не было никогда. Возможно, в LEC было у команды Fnatic, но если мы про чемпионат мира говорим, такого не было точно. На этом чемпионате мира тем более. И команду с таким уникальным стилем, которая не видит отставания по золоту, не, знаешь, не видит причин не драться. Не чувствует этого. Позиция, не позиция, варды, просто идем деремся, там уже как пойдет. Это, конечно, смотрится все забавно, как шоу. Это идеальные матчи и для комментирования, и для просмотра, если вы там... Знаешь, не сильно в напряге по скиллу, там, по ротации, вот там, где там джинджи, хочу посмотреть на академичную игру, то просто шикарный был вчера матч. Но, понимаешь, с таким стилем далеко мы не уедем. Пока 0-2, и нужно минимум 3 карты будет, что очень сложно. И то 3 карты — это тайбрейк. Это будет крайне тяжело, Дим, на мой взгляд, потому что группа С, в которой играют как раз Fnatic, не планирует вообще карты так-то отдавать, потому что и PSG Talon хорошо сыграли в... И одну из игр, если Hanwha Life и RNG обыгрывать их крайне тяжело, уже две игры сыграно, уже 0-2 за эти две игры. И вспоминая успехи LEC, у них какой получается счет сейчас? У них счет 2-4, правильно? За 6 игр. Fnatic 0-2, Rogue 1-1, взяли одну у Cloud9 и одну игру проиграли. И, соответственно, у нас кто еще? У нас еще Midlines 1-1, вчера выиграли, yeah. Позавчера проиграли. Позавчера проиграли Mighty Team Liquid внезапно, хотя, казалось бы, именно они-то должны быть фавориты, а вчера как раз-таки выиграли у GNG, получается. Команда Midlines не ищет легких путей, на самом деле. Знаешь, когда ты в такой группе теряешь поинт против коллектива из Америки, то же самое можно сказать и про Team Liquid, да, то есть если вы теряете в такой группе очки против Европы, тут уже кто за кого болеет, то дальше будет намного сложнее, потому что там представители Китая и Кореи в каждой группе у нас по одной команде из этих регионов, поэтому терять против, знаешь, ключевых своих соперников поинт нельзя. То есть 2-0 оформил, 2 поинта уже есть. Осталось где-то наскрести на тайбрейк или, возможно, уже как раз-таки, знаешь, над Кореей или Китаем доминировать. GNG побеждаемые, и Европа, и в частности Midlines очередной раз доказали, то есть агрессия, вот этот какой-то хаос иногда, который появляется, GNG с ним не справляется. И вчера как раз-таки Midlines продлили, знаешь, и улучшили свое состояние в группе. Да, против Team Liquid 0-1, но с GNG у нас уже как минимум будет 1-1. Следующее противостояние будет очень важное против Team Liquid уже, когда вторая половина у нас начнется. То есть там 1-1 с теми, если GNG 2-0, то уже у GNG будут проблемы. Так что Midlines вчера очень важную победу для себя оформили, хотя она была очень близкой к тому, чтобы и GNG 2-0 для себя оформили.
Атаковая группа D вообще, она пока является, наверное, наиболее близкой, учитывая даже счет, потому что у каждого из коллективов 1-1. Понятно, что было сыграно всего 4 матча, но, несмотря на это, мы, возможно, ожидаем и тайбрейки, Дмитрий. Возможно. Конечно. Конечно. Не, вполне себе могут быть, с учетом того, что какие раз у нас расклады уже в этой группе, по крайней мере, имеются. С учетом того, что Team Liquid 1-0 над Midlines, а Midlines 1-0 над командой GNG, а GNG, самое, ну, по сути, тоже важное для себя противостояние взяли у команды LNG. Поэтому тайбрейки вполне себе могут появиться. Посмотрим, там, ну, мы много в истории помним, когда первый круг заканчивался для многих команд очень качественно, а в конечном итоге там какие-нибудь LMQ я сразу вспоминаю, когда команда была в Америке из 5 китайских игроков. Они приехали в чемпионат мира, бомбили в первой половине, закончили 2-1, все четко, все красиво, уже все им прогнозировали минимум полуфинал. Следующий круг 0-3 и отправляются домой. А Cloud9, которые то ли 1-2, то ли 0-3 стартовали, сыграли 3-3, тайбрейк, из группы вышли и поехали дальше. Поэтому таких моментов, когда первая половина шла неплохо, у нас было множество, а во второй половине... как бы самое важное, потому что у тебя целый день, когда ты должен играть. Здесь ты хотя бы сыграл, передохнул, там, выиграл, проиграл, можно готовиться к следующему дню, а потом целый день, когда ты 3 матча будешь отыгрывать. Собственно, здесь та же самая проблема, что и с Hanwha Life, мне кажется, в плане драфта, потому что есть Yumi LeBlanc, это очень сильная мидгейм-связка, когда просто Yumi приходит, так сказать, присаживается, они просто гуляют по карте вместе с Лесником, кэчат по КД там, Лесников, мидеров, всех, кто загуливает. Также Yumi Киана тоже очень жесткая бурс-связка. Ну и, конечно, не забываем про Вуконга, который тоже является прекрасным таксистом для Yumi, для контроля, для демеджа, поэтому... Вукон был вчера шикарен. Вукон был вчера, наверное, первой причиной, почему вообще выиграли Mad Lions, потому что сам Вукон что хочет сделать в драке? Он хочет зайти... Иногда под инвизом, да, иногда нет, но он хочет зайти, дать свой прокаст, подкинуть большое количество целей, выдать какую-то порцию урона таргетно по одной цели, на которую прыгнет и ее потыкает несколько раз палкой. После этого поставить копию, допустим, отойти в инвизе, подкинуть еще, но уже в большом АУЕ цели, и после этого выйти и репозиционироваться в драке. Yumi давала возможность Вуконгу делать это агрессивно так, Дим, что... Сам Вуконг брал на себя больше ответственности по инициации, чем обычно в играх может это делать и вообще имеет право это делать. Потому что если Вуконг бы без Yumi играл так, как он вчера играл с Yumi, его бы наказывали и убивали бы. Он мог себе позволить делать так, как он делал. Соответственно, много очень контроля. И Yumi пересаживается в драки. Вообще, как вчера играли именно Teamfight и Mad Lions, это одна большая красота. Поддерживая то, что ты сказал, был супротивный пример, когда команда Fnatic наоборот 0-3 в группах летела, и после этого вышла из группы, хотя казалось, да, что уже просто провал, до свидания, можно чемоданы паковать и как бы на вокзал отправляться. Но нет, смогли вытащить группу с 0-3. И я помню, вот, Диман, знаешь, Ник — это тот человек, который всегда, вот, всегда верит, понимаешь? И Ник говорил, я верю, что Fnatic камбэкнут. Так, даже Юрий, а ты помнишь, с каким счетом они вышли из группы? Нет, 3-3. У них, они закончили 2-4, Юрий. Они вышли из группы, потому что Gigabyte Marines были. Ага. У них. И там был матч последний, который решал, попадают ли Фнатики то ли в тайбрейк с Гигабайтами, то ли там напрямую уже. Gigabyte играли против Лонгжу тех самых. И они вели больше 10, там 10 или 15 тысяч. Когда они спушили топ, они начали там что-то отступать, кто-то встрял, и в итоге паровозиком все уехали, Лунжу камбэкнули, закончили игру, это единственный матч, кстати, Раскала был, когда его выпустили на этом чемпионате мира, и все, и тогда как раз-таки 2-4 Фнатики вышли из группы, я уже не помню, тайбрейк-то был не тайбрейк с Гигабайтами, но на этом, там собственно, не может не быть, там не может не быть тайбрейка, да. Это невозможно, потому что если у команды 2-4, единственная вероятность того, что будет тайбрейк, это если одна команда идет 6-0, а у трех других 2-4, они сражаются втроем за один слот. Mm. Потому что другой вероятности нет. Если у первой команды не 6-0, значит у кого-то 3-3. И как бы все. Или больше. По сути, с 3-3 счетом у нас в основном Cloud9 любили выходить из группы постоянно. Причем многие американские команды... А TSM любили не выходить. Да, много мемов было с этим, что одна команда, ну, там, какая-нибудь Team Liquid, 3-3, унылый смайлик, еще одна команда американская, там, 3-3, унылый смайлик, Cloud9, 3-3, спокойно из группы вышли, поехали по плей-офф кататься, но не особо долго, на самом деле. Они катаются, самый, по сути,
Самое далеко, куда они забрались, это полуфинал. И встретились с Фнатиками, 0-3 домой отправились. Это самое глубоко, куда они забирались под плей-офф-сайд. А у нас тем временем драфт, Юрий. Пики, баны сюда. Захотелось немножко быстренько прочитать про Фнатиков 2-4, Дмитрий. Но у нас, к сожалению или к счастью, уже драфт начинается. Поэтому смотрим на Шоу Ху, который показывает нам, что все окей. Вот. В тот момент, пока Гала показывает, что он готов драться, понимаешь, Юми уходит сразу в бан. Не очень, видимо, понравилось, как вчера все происходящее было на экранах. Поэтому решили через Юми не играть и прямо на ФП ее забанить. То, что ФП и Юми тоже, видимо, не хотят брать. Это вот странно немножко, потому что если вы не хотите брать Юми, то хотя бы можно до третьего, до третьей блокировки ее оставить, посмотреть, забанят ли сами Ханвалайф. Ну, окей, решили освободить бан-фазу немножко команде ХЛЕ, сами заблокировали. Леблан против Чови, который тоже не вчера, кстати, не особо жаждал ее забирать. Ее третьим пиком на синей стороне команды PSG Talent для себя забрали. Поэтому Чови у нас побольше у нас любил удивлять всякими брузерами. Там Тендамир, Фиора была. Или Азир. Азира было больше, чем всяких этих нестандартных героев. Но окей. Ирелю закрывают, потому что Морган на ней очень качественно себя показывал. Пока кроме Ирели от Моргана мы, наверное, особо ничего не можем выделить, потому что все остальные матчи были достаточно странные. Либо оппонент был очень слабый, либо что-то непонятное на Камиле, вот как вчера против PSG. Ну, понятно, что против контрпика. И кстати, они-то сами забанили на первый пик у нас Гвен, чтобы какая-нибудь Камила могла ранее появиться. Но, опять же, Шоу-Ху такой тоже игрок, который много чего нам показывал. В прошлом на Mid-Season Invitational он как раз-таки был одним из тех, кто Люцана на верхнюю линию против Гнара выкатывал. На этом чемпионате мира мы против Кеннона уже Синдру от него видели. Все-таки это бывший мидлейнер, которого очень сильно хайпил Арман еще, когда он на центральной линии в команде РНЖ играл. Там как бы был Узи, поэтому затмен он был. Но сейчас вот на верхней линии уже чемпион MSI, уже чемпион LPL он был. Осталось только титул чемпионата мира заработать, но это будет достаточно сложно сделать. Райза последним баном закрыли у нас, Ханвалайф. Ну, Вандер верит, что это возможно, понимаешь? Вандер до сих пор не теряет такой надежды. Лисина берут на первый пик. А вчера, Дим, мы видели, знаешь, немножко вот пики такого стиля плей-ин стадии, где контестилась Леона, даже немножко. Где в том числе играла Юми, где брали агрессивные пики в лес постоянно. Внезапно Ханвалайф берут Виега на свой ферст пик, пускай на красном сайде. Мы видели вчера Виега крайне мало, во всяком случае вечером. И пауэрпикают Камилу, то есть хотят прямо работать через верхний сайд. Камилу просто так никто не берет. Когда берут Камилу, речь, конечно же, идет о либо потенциальной агрессии на верхний сайд и взять этап преимущества для разбития вышки Абгерольда, на котором тоже будет приоритет из-за пауэрпика на линии, либо же лайтовой помощи и, соответственно, каким-то дайвом на боте, что Камила, наверное, делает, ну, не так хорошо, как некоторые другие чемпионы, да, все-таки есть там, допустим, хоть Атрокс давит на боте, и Рамбл, можно, ну, Рингтон, в частности, можно много чего взять для того, чтобы пытаться через ТП на бот отыгрывать. Камила же хочет драться сама. Ты смотри, ты берешь РНЖ, Дима. Я, кстати, фан-фэкт посмотрел как раз еще более дополнительную информацию. В 2017 году был этот чемпионат мира. Да, Фнатик, Гигабайт Маринс и Иммортлс были в группе. И там все сыграли 2-4. Лонгжу 6-0. Фнатик выиграли сначала у Иммортлс тайбрейк, а после этого у Гигабайт Маринс. И в группе D еще Мисфитс внезапно выиграли тайбрейк у ТСМ, которые 3-3 имели счет и не прошли. А Мисфитс потом чуть ли не бахнули тогдашних еще СКТ. Да, 2-1 вели в серии тем временем. Ну, Алсер как-то запомнил это надолго. Я единственное этот четвертьфинал пропустил из всех, потому что помнишь, у нас там один человек выходной брал как бы каждый день. Вот, и я выбрал этот четвертьфинал, и вот такие вот дела. Ну, Юр, знаешь, как бы, Алсер, я думаю, что вы хотел больше пропустить, потому что все-таки 50 ибра, так сказать, на дороге не валяются, но это уже, так сказать, давняя история. Насчет Виега я хотел сказать, его очень мало было на чемпионате мира, потому что он получил свое ослабление, самое такое ключевое, да, по мнению многих аналитиков, потому что у него был дальность атаки 225, за счет чего он как раз против милишников прекрасно вообще игрался и прекрасно себя чувствовал. Все до 200 сократили, его вообще не стало, и вся предварительная стадия об этом герое не вспоминала ни в блокировках, ни в пиках. Только команда Beyond Gaming один раз выкатили его против Ханвалайф, но, знаешь, это можно снести как... Ну, просто решили попробовать что-то еще для себя. Но начинается основная стадия. Команда RNG сначала
Нет, Hanwha Live банят против VIP'а Виега, потому что VIP'а в LEC на Виега, если open, то забираем, тогда он был УП. А RNG сами Виега вчера взяли против как раз-таки Фнатиков, и он был тоже очень качественный. Как тимфайтер, как раз-таки с этими резетами, он все еще очень силен. И если он выходит вперед, сокрушитель богов, то есть этот чемпион становится невыносимо сильным. Но Hanwha Live его просто так забирают, поверили, что он настолько силен. Не против VIP'а, знаешь, хотя бы лимит какой-то отбора есть. Ну, это интересно, мы посмотрим. А также блайнд опять Камилла, у нас идет, появляется. Будем ждать, что против нее будет. Там уже показывали немножко РНЖ Джейса против этой самой Камиллы. Против, после хикстейка ультиматум можно убивать. И также они хорошо еще верхнюю линию закрывают тем, что будет Twisted Fate на центральной линии от команды РНЖ, поэтому... Опа, сет пойдет. Ну, то это даже посильнее, чем Джейс. То есть, с учетом того, что есть Twisted Fate, который на судьбе после 6 уровня может прилетать и помогать этому сету, с учетом того, что есть Лисин, который очень боевой, под контролем. С чем будет Люцик играть, Дим, смотри, Нами забанена. Брауму Юми брать не так сильно хочется, и Юми забанена, да. В зависимости от того, что как бы нужно команде. С учетом того, что здесь есть кэтч, но нет инициации, можно попробовать поиграть с Рейконом. Понятно, сет саппорт, Лисин топ. Twisted Fate Lets, Ziggs там. Ну, получается... Я думаю, что это саппорт Ziggs. Не, слушай, я не знаю. Или это может быть Twisted Fate. Ну, давайте не забывай, что... это может быть Люциан, топ против Камиллы. И сет саппорт вместе с Ziggs'ом на боте и ТФ на миде. Такое может быть. Но вообще, более, ну, как бы адекватно выглядит именно по этому драфту Ziggs саппорт. С Люцианом на боте и сет на топе против Камиллы. Неужели действительно это так, Дим? Люциана берут как раз Камиллу? Ничего себе. Ну это интересный вопрос. Все-таки Люциан, как Шоху нужно будет аккуратно играть? И как нужно вообще будет прям все контролировать на верхнем сайде, чтобы отыграть Люциана в такой матчап лес топ? Я не знаю, Юр, мне вообще не очень, конечно, нравится. Понятно, что для РНЖ и их стратегии, и тренера, и понимания, так сказать, далеко, но вот все равно, знаешь, какая-то вот такая непоняточка есть, потому что, ну, можно было добрать какой-то рейка, но понятно, что это не утилки, которые Люциана прям сильно бафают, но и у вас бы инициация была, и сет как бы в Камиллу вполне себе нормально стоит, и если с ним играть, то можно просто и стомпить. Даже несмотря на то, в каком положении сейчас сет находится. Понятно, что там костоломы все понерфили, как бы сложно достаточно играть, все мифические предметы не особо хорошо сидят. Но посмотрим на Люциана. Это все-таки, и вот я, знаешь, там 3 минуты назад вспомнил про то, что Люцианом Шоуху у нас контрил Гнаров на Mid-Season Invitational. Но с тех пор Люциан был понерфлен, его по большей степени хотят привязать к нижней линии, чтобы с ним играл именно какой-то бафер, который будет ему усилять как раз таки его дабл авто, а здесь соло линии его согнать хотят. Ну посмотрим, Юр, потому что баферов вообще нет по игре никаких. Сам по себе будет Люциан, и с ним играть против Камиллы... Я на Hanwha Live. Хочу, Дим, чтобы вот пик RNG не победил даже, а чтобы вот его суть была оправдана, понимаешь? Чтобы увидели, зачем они это сделали. Потому что партия начинается, номер один сегодняшнего дня, RNG против Hanwha Live. У нас действительно Люция на топе, стартует с длинного меча, кстати. Покупает себе восполняемое зелье. То же самое делает ИВ, только с джангл предметом, как и, естественно, Уиллер. Друзья, непростой матчап Twisted Fate против Сайлоса, во-первых, раз. Во-вторых, Камилла, ну, как бы, может Люциана и помять, если до него дойдет. Это два. И что делают Hanwha Live сейчас? Заходят на верхний сайт, хотят затоповать в кусте. Морган пока не показывается. Это тоже такой типичный момент, мы видели и на нижней линии, и на верхнюю линию так забегают, либо ставят вард, если кого-то встречают, пытаются выбить скачок, мало ли еще можно попытаться убить в этот момент, либо вард зачистить, но в итоге здесь одна из команд очень часто принимает решение просто принимать и стоять в сейфовых позициях, дефить свои подходы в лес. Что до верхней линии, тут... Команда RNG, просто весь ее фокус будет именно в топ-сайд, потому что уже взят Ziggs. Ziggs — это такой Ziggs, Израиль, это билет
так сказать, в АФК, ты стоишь, фармишь крипов, иногда тебя зонят, иногда тебе нужно отходить от вышки и терять крипов, и в основном нужно просто отпушивать и ждать момента, когда тебя переставят на мид, где ты уже хотя бы возле Т1 свой будешь иногда стоять. Иногда тебя АМФ-ка в соло пропихивает на 99% лица. И такое бывает, а как раз-таки с Люцианом, если не играть, то пик абсолютно не оправдан. Это примерно как вот Рениктон, который у нас царствовал там, 1.5 года, которого вы взяли, и зачастую нужно с ним играть, потому что герой требует внимания и ухода к себе. То же самое и Люциан. Один ганг по Люциану, если Камила получает килл, на этом, в принципе, линия заканчивается, Люциана можно отправлять в АФК. Хотя вот так и говорю, Юра, а вчера вспоминаю Грифса против Дамбонов, знаешь, вот, когда роуги играли. И Грифс там был минус 200 крипов, ну ладно, 200, это же грубо, там, минус 100 крипов, Джакс там 3 слота, Грейс только первый свой собрал, но при этом чуть было игру не камбэк. Ну и не то, что из-за Грифса, но в целом топ-лейн такая роль. Ну а у 100 Thieves против DFM я тоже вспоминаю Грифса, который наоборот стоял там плюс 50, и вообще никуда не торопился, Дим. То есть там, знаешь, там ситуация в игре, счет 7-0, и как бы, ну, можно пойти по миду, просто как бы забрать там ингибитор, да, там, принять драку и забрать ингибитор. Грейвс там на топе, сплитпушит. На сплитпуш нечем врагу ответить. У Моргана пока два крипа, и вообще Шауху не прощает. Ну, видно сразу, что шарится. Шауху не прощает, дает дэш, не дотягивается автоатаками. После этого Морган подходит, чтобы их получить, чтобы восстановить справедливость. Шауху решает, ладно, раз он не дает, я по нему дам автоатаки. Дает их, то после этого промахивает с пушек. И здесь поэтому происходит то, что и должно происходить. Ли Син, который с красного усиления стартовал, заходит в топ-сайт, у него есть прио на топе, Крейн тоже на... Не, у него есть прио на миде, это самое важное, потому что миде уже подошел, а то, что на топе там таверхит Шауху ловит, это не так важно. Однако закончились восполнение зелий у Шауху, есть только Печенка, а вот у Моргана есть как раз-таки еще Поушен. Поэтому не все так, знаешь, радужно у Шауху, как может показаться. Да, он выигрывает по крипам, однако в драке при попадении выстрел крюком Морган может сам и ответить. Сейчас нужно быть все равно поаккуратнее, потому что Лисин-то красное усиление имеет. Виллер послабее в этом плане. Виллер сейчас камбэк захочет, у него кэмп своровали. Посмотрим на этот матчап тоже на центральной линии, потому что Шоумейкер против Капса, Шоумейкер в двух матчапах победил. И Сайлос против ТФ, и на ТФ против Сайлос. А здесь у нас все-таки Чоби против Краина. Краин уже чемпион МСАЙ. Команду Дамвон перекатил. А сейчас это когда против было Чоби. Шоумейкер против Капса? На чемпионате мира прошлом. Так когда... год назад. Так сказать, убийцы корейцев 1-3 отъехали немножко. Но перед этим Джинджи с собой забрали 3-0. Так сказать, знаешь, завтра в 10 утра в аэропорту, правильно, Юр? Не знаю. А что там, что там будет? Ну, вылет домой. У кого? У Капса, который... У команды G2, которая Джинджи за день... Да, я не знаю, что у них выйдет. Я не знал, что у них вылет. Я видел, да, инфу о том, что как бы там почти все до свидания. Но Капс вроде остался, нет? Да непонятно. Пока непонятно. Пока непонятно, но... Пока инфа то, что остался Капс и Янкос. Вроде есть. Как оно там на самом деле, конечно, мы не знаем. Потому что Оселот там обещал, что ух ты, какой хороший трейд от Чови. Еще дает один из ударов. И слушай, надо было доигрывать, Чови, ну чего ты? Он ждал второй тик, попадет или нет. Ну он ждал. Пока он ждет, то кубок чемпионата мира уже уедет другому кому-нибудь. Ну, честно говоря, он ждет он или не ждет, я думаю, что кубок чемпионата мира все равно мимо него, так сказать, проскочит. Даже. Дмитрий, там он просто дал кушку, он видел, что он попадает вторым тиком, надо было флешаться и давать вихрь. Да не простой, а петрицитовый. Так, а вот заход на Краина, а он только что телепорт нажал, скачка у него нет, и забрать его там можно. Еще одна цепь, Минк играет по Чови, хп у него не очень много, но флеш есть, который он сохранил, кстати, в прошлый раз. Все равно погибает, первую кровь берет Леона минвайлом, и это не очень удачно для Ханвелайф, но пытаются доиграть по Мингу. Теперь Минка забирают, он не успевает дать еще свой каст, хотя, по-моему, уже давал перед этим, да? А здесь еще, кстати, могут развернуться по Вэю. Виллер на лоу хп выживает. И будут уезжать. Доиграть вместе с Дефтом. Приходит Деф 3-1. Ханвелайф, RNG терпят, Дмитрий. Как много. Пау. Еще и плазма залетела. Не забываем про Виега. Как раз таки, Юрий, извините, пожалуйста, просто с Файком слишком много мы, так сказать, работали последние дни. Потому что Виега переродился в Twisted Fate, и все. С автоатак наяривает, пассивку прокает. Именно Ешку. Каждую третью атаку доп дэмэдж залетает, еще и карты кидает. Поэтому здесь Виега в таких разменах всегда очень хорош. А вот на топе пачку нужно помочь Моргану принять. Потому что огромная касса, есть отстрел у Люциана.
и только стрелом. Этот стрел может залететь процентов еще хотя бы, если на 30 хп, потому нельзя будет под вышкой стоять, если будет помощи, помощь будет отсутствовать. Но подходит Уиллер здесь, действительно, Морган лутает пока что крипов. Да, он отстает на 24, но там крипчиков 10 стоят под вышкой. А вот Чови сейчас в опасности, потому что он лутает очень много урона, и погибает Чови в соло, контроль ТТП стоял. Хотел законтестить вижу, подойти наверх, но РНГ понимали, что вверх-то им продавить не удастся, благо там уже пришел Уиллер на кавер. А почему Уиллер сейчас ушел и пачку из-за этого теряет морду? Потому что, походу, как бы все обошлось. Ту большую кассу Морган залутал. А потом погибает мидер, и они понимают, что потенциальное смещение может быть уже втроем с судьбой от Twisted Fate. Побоялись 2 в 3 принимать этот дайв. Тем более, ну, как бы, Камила сейчас не самый боевой, не самая боевая единица. Очень хороший заход на центральную линию. Здесь очень агрессивно сыграл Крайн. Понятно, что к нему Минк смещался, и Гал тоже подходил. Но они опаздывали. На смещении были намного быстрее и Виста, и как раз таки Виллер. Вовремя подошли, забрали первую кровь. Да, Чови погиб, но Виллер хорошо подлутал, переродился в Twisted Fate. Еще один килл потом дособрали. Ну тут уже деф поздничком пришел. Но хороший размен, очень хороший размен на центральной линии. Получается, они 3 в 1 разменялись. Чови потом, такая какая-то лайтовая попытка была пойти, сместиться в верхнюю линию, какую-то просветку нажать, но Вэй и Крайн очень качественно вдвоем в своем дуэте сыграли. Зацепили его на смещении и отправили на фонтан уже второй раз. И самое, наверное, что плохое, Чови непонятно зачем судьбу сразу прожал. Можно было там после появления, так сказать, после воскрешения судьбы на мид вернуться побыстрее. Окей, окей, пока 0-2. Чови хорошо на него надавили, но при этом Виега подлутал. И уже сияние и молоток есть, поэтому потихоньку сокрушение богов будет выходить. А на красном селении опять находится Вейп, потому что Люцан у него давит. И Люцан 30 крипов имеет в плюсе. Дмитрий, я прям, вот знаешь, я нахожусь на финальной стадии камбэка. Собственно говоря, я вот камбэкнулся прям только что. И здесь инициация на верхнем сайде. Неплохо ребята из Ханвы пытаются лутать из скиллов, но пока не лутают, потому что кик не попадает по вею. И поэтому Уиллер не может доиграть, и поэтому размен 2-0 в пользу RNG. Но немножко контроля не хватило, однако здесь может пытаться Виега что-то мутить, и забирает дабл килл в итоге. Ульта ресетается, и мог бы и трипл взять, но уходит от него. Последний из игроков, тем временем еще и драка на бой, рискует здесь мин погибнуть. Немножко по нему мало, но у Виста тоже хп не очень много, ставит секундомер. Заблокирует ли урон? Мне это крайне тяжело, потому что нет душа. Еще и сульти сам попадает. Можно поиграть вместе с Дефтом. Пугали, и это даблкил ли от Дефта? Да еще и Виста выживает. Ханва Лайв 7-4. И здесь как раз-таки опять Юрий фактор Виега сыграл. И вот после таких моментов, знаешь, поднимается вопрос, не сильно ли его понерфили, дорогие друзья, с учетом того, что вот такие размены происходят. Вроде бы как двоих убили, он разбитое сердце. Ну, это уже когда реплей будет. А на нижней линии, мне кажется, Дефт очень долго жадничал со своим скачком. Думал, что и так добьем. В итоге чуть ли она не погибла. Хорошо, что Вист был секундомер активный. Он благодаря ему и выжил. Ну и Дефту уже пришлось все-таки скачок нажимать, чтобы добивать Минга, ну а Гала не ожидал его лопат Леона и 6 уровня и солнечной вспышки, которая в него взлетела. И у Виега появляется сокрушитель богов в вот этот момент, когда Виллер сейчас будет соло катку стомпить. Почему-то начинаем из реплей, так сказать, с нижней линии. Здесь Минг, интересное было смещение в центр, когда вся его тройка в топ-сайде находится. Зацепили хорошо Дефт с Вистой. Вот здесь, мне кажется, уже можно было где-то нажимать скачок. Автоатака плюс дождь Кати, это был бы килл. Но ждет Дефт. Секундомер прекрасный от Висты. Забрали. И потом еще солнечная вспышка уже по Зиксу пошла. Морган здесь встрял. Смещается к своей команде. Пробили его сильно. В тоже много урона. Все-таки есть нервные стадии. Работает теперь Ханва Лайв, Дмитрий. Он прям будет соло стопить, прям как ты компенсировать некоторое время. Потому что, ну, понимаешь, Дмитрий, я стараюсь на максимум. Честно. Это вообще прям, ну, я надеюсь, что ты не сомневаешься, да, в этом. Ничего страшного. Ханва Лайв здесь работает по герою, 2000 хп у него осталось. Минк и Гала занимают позицию с нижнего сайда. Крайне их немножко каверит, но на самом деле немножко загнаны в угол здесь ребята из команды RNG. По троим идет ульта, может даже по четверым, но задевает только краешком практически всех. И забирая героя до Ханва Лайв, не могут его подобрать в итоге. Да, интересно. И не подберут, скорее всего, потому что надо кому-то идти умирать за этот герой. Нет, все забили уже, да. Уже да, пас. И
не забываем про то, что тот, кто пойдет вперед даже один, например, его просто пнет Лисин, и по нему сразу же сыграет. Но в итоге минус глаз Герольда. Это неприятно для Hanwha Lifesports, потому что они хотели бы иметь этот глаз и пустить, например, там, на нижнюю линию, потому что Зигса хочется продавить, либо центр пробить, потому что минут через 5-6 Зигс уже на центральную линию будет смещаться, и там стоять, а Зигса запушить очень сложно. Ну и, конечно же, деньги для того же самого Вега подразогнать заход здесь на шоу. У скачка у него нет, и, скорее всего, он должен на фонтанчик уезжать. Один Вега с ним. А вот тут-то глобал есть, и про это нужно не забывать. Сразу пытается Виллер выйти, обстрел по нему идет, Вей доигрывает, забирает его Вей. Это минус Вега, после этого ультует Сайлас, нет, ультует Сета, как раз-таки выходит Чови еле-еле, размер 1 в 1. Хорошо сыграл Чови, закинул подвижку, после этого вышел еще из своего побега. Более того, использовал скачок, то есть подавление работает шикарно. На секунду по брейнлак я тоже словил, что Чови на судьбе прилетел на топ, и при этом у него был еще второй ультимейт. На самом деле, на телепорте он прилетел, и коронный прием сета у него был, поэтому сыграли по лесникам. Размен неплохой, но, опять же, это были сейчас защитные глобалы от РНЖ, потому что нападал Виллер, Шоу просто хотел резетнуть и выйти, скачка у него не было, обязательно нужно было Люцана защищать. 2-1 есть, сила шторма у Люцана есть, сапог и Аниский, кстати, сапоги просветления у него появились. Несмотря на то, что здесь и контроль присутствует, и гармошка бы, но КДР... Все, я полностью в деле, Дмитрий, я полностью в деле. Hanwha Life 700 теперь ведут. У Чови 0-3-5 внезапно, казалось бы, не очень удачный счет, но у Дефта при этом 3-0-0. То есть киллы, основные персонажи команды Hanwha Life киллы залутали. Да, страдает сильно Морган, он минус 43 на топе, но при этом есть 3 убийства у Уиллера и есть 3 убийства у Дефта. То есть ребята в хорошем темпе, сокрушитель богов 13-я минута, более того, и сила шторма с длинным мечом еще есть. Дефт внезапно пока не покупает ботинок себе, хочет побольше адепта. Ну, ничего страшного. Ему еще, кстати, я так понимаю, у него нет эволюции Дождя и Кати. Ничего обычно страшного, Дим, мне кажется, это символ нашего комментирования в этом году вообще. А насчет чего я сказал ничего страшного, Юрий? Насчет чего у него нет ботинка. А, нет ботинка. Ну, обычно просто зазубренный кинжал берут, чтобы потом как быстро эволюцию Дождя и Кати получить. Здесь как бы вот теперь есть точно уже у как раз таки Дефта. А что до Чови? Вот здесь точно, Юрий, ничего страшного. Когда у тебя Виега и Кайса 3-0-3-1, я думаю, ты вполне себе можешь сказать, что твоя функция выполнена. 0-3-5. А тем более ты Сайлас. Как бы Сайлас, ну, не такой керри сильный, как, ну, допустим, Виега в плане, знаешь, вот урона соло-керринга. Потому что Виега, конечно, бесконечное количество урона может выдавать за счет своих ресетов. То есть фактически он может заультить там 5 раз. Если, ну, если все пойдет как надо. Ну, знаешь, каждый тоже давать урон. Лига легенд, если мы как бы берем одну команду сильную, одну команду слабую, тогда все герои будут нафижены. И мы скажем, это, наверное, правильно. Но на самом деле, поэтому и существует Виксайд, как Зигс, например, на нижней линии, для того, чтобы делать упор в верхнюю линию. И никто не ждет от Зигса там 10-0. Там, даже там, 3-0 за первые там, 15, 20, 25 минут, пока не начнутся командные сражения. И весь упор делается на героев как раз в топ-сайде. То же самое и здесь. То есть у вас есть Сайлас, у вас как бы 4 активных героя, которые все хотят киллы. Но всем киллы не достанутся, потому что коллектив против вас тоже очень сильно играет. И на самом деле не просто сильный, да, а сильнее, чем вы. Потому что у них, во-первых, есть титул чемпиона своего региона, чего нет у команды Hanwha Life за всю историю. И тем более команда RNG выиграла один международный турнир, который был там полгода назад, там Mid-Season Invitational. В команде Hanwha Life пока, знаешь, попасть на Mid-Season Invitational не получается. И не получится, скорее всего, в ближайшее время, потому что Дамвон доминирует в своем регионе. Поэтому против таких коллективов какие-то чемпионы будут страдать, какие-то чемпионы будут более утилити позицию выполнять. Как раз-таки Сайлас, если он нафидится, конечно, он станет монстром, но Сайлас, который имеет 5 содействий и хороший фарм, то есть там 20 крипов почти у него преимущество имеется, то есть это вполне себе хорошо. И Камила неприятно, но против Люцана. Против Люцана Герольда вы не получили, то есть никакого помощи нет. С Дэйфи топ бесконечно невозможно, потому что Люцан давит постоянно, Твистед Фейт на судьбе постоянно прилетает, и агрессия сейчас будет контр от команды Hanwha Life. Морган прилетает с нижнего сайда, с телепорта, хочет кого-то закрыть, но один в четверых в золотую карту влетать не хочет, зато это делать хочет Виллер, потому что его поддерживает Леона оглушением по одной из целей и замедлением двух других, по краю влетает первого, забирает его первого, у Чови нет секундомера, видимо, поэтому он также встревает, с ульты выходит Виллер, и здесь Шаоху, конечно, показывает, кто здесь батя, потому что когда по своей вышке находишься, уже урон носить гораздо проще. Внезапно инициация от Hanwha Life, которая казалась прям супер успешной, закончилась всего лишь 1-1.
И вот здесь сказывается, знаешь, то, что нет совсем у Човики лов, потому что был бы секундомер, возможно, был бы другой размен сейчас. А вот был ли скачок у Моргота, мог ли он просто флешу и ту нажать в крайнем, до того, как они к вышке подошли? Мне вот интересно. Как бы были таби, были пара предметов на ХП. Он просто с Ешки вперед он не мог лететь, потому что это слишком долго, и он желтую карту по дороге получит, не все равно не ультанет. Вопрос, знаешь, насколько, как быстрее ему выдать ульту. Ну, в итоге просто решил пешком, так сказать, в лицо получить, и только потом уже прыгать. Но потом уже было слишком глубоко. Причем ультанул он еще офсета, который, ну, достаточно, знаешь, во-первых, танковый, там, и пепел, и поступ, и арморка у него присутствует. Во-вторых, непонятно, зачем его вообще убивать. Да, ну, там, как бы, героя было много, по сути, можно так сказать, и мискликнул. Звучит это кринжово, но вполне себе Дмитрий, могло произойти. Получается, Дмитрий, что если я файк, то ты, получается, вандер сегодня. Да, да. Получается так. Получается так. Против? Я вообще не против. Вандер отжигает последние пару дней, Дим, вообще, дай боже. Да я слушаю вас, Юрий. Я, конечно, ну, занят немножко другим вечерком, да, но... Вандер супер крут, я обожаю Вандера. На втором мониторе прям... у меня вы работаете. Объем знаний Вандера... Только по конкретной теме, мне кажется, больше, чем у меня по всем темам одновременно. А опа. Здесь играет весь флеша, пытался кикнуть через стену, вместе с Шауху поиграть. Но не удалось это сделать, естественно, Чови теперь забрать будет не так просто. А почему Чови не ультанул под вышку? Ну, он не мог за спину, он мог только от вышки откинуть Вэя. Но здесь как бы еще ничего не закончилось, знаешь, Лисин-то не уходит, а Лисин-то очень нафижен. Ой, что сделал Чови, Дмитрий, ну что сделал Чови? Он мог все нормально разыграть, дать побег, пытаться законтролить подвышку, если не удастся, то просто выйти. Еще вот. Можно цепь нажимать для того, чтобы прерывать как бы резонирующий удар. Дмитрий, ну здесь Чови... Да не было шансов, прям... не было шансов. Я ставлю на то, что шансов не было. Даже если был бы не Чови, а Шоумейкер... Лисин, ну, на фишный Лисин, Сайлоса не отпускает. То есть армора нет, секундомера нет, Джонни нет, да. Таби нет, бронированных спадов. Палача спадов. Нет, флеша нет у Лисина. И а флеша нет уходит из-под вышки. То есть, как бы тут без шансов, Юрий. Тут без шансов был для него. То есть, в лучшем случае, что он мог сделать, надеяться на то, что Вэй зафейлит что-нибудь, и он убежит. В лучшем случае, что он мог сделать, побегом сдоджить Кухана, после этого Ешкой прервать резонирующий удар и не получить урона. А потом еще и подвышку можно было ульт нажать. Что-то в таком. Что-то такое мы от Чови, наверное, и ждем, да? Потому что. Конечно. Ключевой игрок. Хорошо, а он не сделал ничего. И ты говоришь, о, шансов нет. В смысле, нет. То есть, ну, Чови это не платина 3, понимаешь, русского сервера. Да, ну а Вэй тоже, как бы, не алмаз 4, понимаешь? Но он 2-3 был на Лисине. Че там, ничего отфиженного не было. Ну, Юрий, не забываем про то, что он там деньги все-таки лутал, потому что и там возле вышки на топе потусил, и красный баф. То, насколько успешен он на своем рабочем месте, меня не интересует. У него было без рецепта 2 предмета. Полтора слота у него было. А у. И опять же, мы возвращаемся к тому, что Чови там был, сколько, 0-4 у нас. У него нет армора вообще никакого. С Лисином в дуэли он не выиграет. Без шансов. Я помню последний раз, когда я слышал вслух, не на касте, а прям вот практически рядом с собой, это кто-то говорил про Чови, это был как раз-таки Артём Старки, которому мы, конечно же, большого и дружного выздоровления желаем. Старки смотрел Challenger реплеи и говорил, ну, то есть не Challenger реплеи, а реплеи игроков Сворцев, когда они играют в Солуку. Понял, да? И он там, знаешь, такой смотрит, там такое молчание 40 секунд. Потом на меде там что-то Чови разыгрывает, он такой, о, мидгэп, и потом молчит снова полминуты. Потом на боте там кто-то из ворца говорит, бот гэп, потом помолчал полминуты. Там, кстати, еще и Север играл, но об этом чуть позже, потому что здесь пытаются стадить свою Хан Лайф задефать, это не получается. Оранжи ее взрывают, в том числе и Зиксом, потому что взрыв пакет работает до сих пор уничтожительным для вышек образом и может на лу хп их лутать. Там играл Север в одной из игр еще, и Артем орал очень часто почему-то фразу «молодой Достоевский», когда разыграл Север. Ох, Юрий, ну, как бы разные. Я видел, как Крео с кем-то играл уже, он там скрин выкладывал, застомпил на Лисине, все четко было. А там как раз-таки у нас на центральную линию вылазка была. Вот команда. Я понимаю Моргана, на самом деле, я понимаю. Вот ранние пики Камилы мне непонятны, Юрий. Потому, особенно, знаешь, вот, особенно они мне непонятны против RNG. Потому что на топе, мне кажется, это самый главный контрпик игрок на верхней линии. Потому что он очень
любит контрпикать, причем чем-то нестандартным. Если обычно там, вот допустим, Нугури, да, видит Камилу на прошлом чемпионате мира, берет сет, и к нему приходит Кеннин, они там ставят Герольда, убивают пару раз Камилу, и все. Там, Секира Боттер, еще до появления мифических предметов. И ты понимаешь, это, по крайней мере, понятный контрпик. Люцан в основном непонятный контрпик. Да, он там часто появляется в Сулуку, особенно от азиатских. Он играет как стабильный керри своей команды сейчас, потому что взят Зикс, взят Twisted Fate, взят Ли Син. Кто из них наносит урон более стабильно, чем Люцан? Понимаешь, никто. И брать блайнд Камилу, когда вы точно знаете, что что-то появится, адешник. Что-то появится на верхнюю линию. Конечно, вы не ожидаете Люцана без баферов на соло-линию. Как мы видим, это все еще работает. Все еще это рейнджевик, да? Рейнджевики по большей степени контрят милишников. Особенно, если их защищают. Вот в Сулуку вы можете взять Люцана, к вам придет на левел 2 какой-нибудь лесничок, вас бахнут, и на этом, в принципе, ваша игра закончится. А в промо-матче кавер есть. Что может быть лучше, чем один обстрел, только два обстрела. Обменится любезность именно топе. Вышка-то 2 пока что стоит, чего и пытается ее дефать. До сих пор пока нет секундомера. Без соскоми у скрипт взят, то есть КДР хороший. Но надо кому-то урон наносить. У RNG играет Люцен сейчас как адакерри просто, потому что у них своего нет. Поэтому выполняет именно эту функцию. Много у ее урона залетает от Галы. А Twisted Fate тоже закидывает карты. Поэтому вот именно такой урон под соло таргет цели от Шауху в основном идет. Уже не так стремится он, естественно, сплитить, потому что, во-первых, можно от Камилы отъехать. Во-вторых, если кто-то к Камиле придет, то в 1 на 2 Люцан отъезжает прям, мгновенно. Потому что запустить Камилу сокрушителем богов и низитами будет довольно-таки тяжело. И за это время, если разыграть Вега, например, вдвоем, или с кем угодно, там, с Чови, допустим, Морган может разыграть, или даже с Дефтом, если залендит свой стан с выстрел крюком, может туда на, если эти убийцы прилететь, дефт. Поэтому нужно быть аккуратным, и поэтому вот именно как АДшнику нужно играть, вставать на мид, возможно. Хотя смотри, пока что Шаху на боте стоит, его так около каверит Минг своей позиции, но уже теперь уходит с вотсайда. Поэтому я не могу понять, что будут делать RNG. То есть как они будут играть от с позиции силы? Что им надо делать, чтобы играть с позиции силы? У команды RNG, знаешь, на центральной линии будет всегда Зикс. Потому что Зикс — это всегда wave clear, и к вашей вышке-то один не подойдут. И поэтому именно были важны первые Герольды, чтобы этот мид пробить, и либо даже забрать, например, со вторым Герольдом. Но не особо у Ханвалафи это получилось, а вот тимфайты и кэч — это точно чем RNG занимается. Дефт играет Шауху, вынужден Дефт уходить с ультимейта своего. Мид находится рядом, Вей инициирует Висту. Недалеко находится Чови, да пока что не в драке. Морган делает телепорт, если Чови может спину зайти. Нет, это был телепорт от Чови и Моргана одновременно, извиняюсь. И поэтому не заходит с фланга. Более того, у Чови до сих пор нет секундомера, поэтому не мог агрессивно играть, заходя с фланга в пятерых. Вот именно с правого сайда через мидлейн. Что ж, какие-то довольно такие сейфовые были даны телепорты. То есть, понятное дело, что не хотели проиграть драку прямо сейчас, потому что отдача двух игроков — это инстантный барон. Даже если одному можно подлутать какой-нибудь лист, забрали бы, допустим, Виллера, то уже можно бы барона форсить командой RNG, но целых 2 телепорта в это инвестировать. Не уверен я, что стоило это. Так вот, команда RNG... немножко на панике Ханвалов действовал. У команды RNG хороший кэтч и хорошая зачистка миньон. То есть они могут цеплять, есть для этого судьба, есть для этого Twisted Fate. Скорострельная пушка берется именно для этого. Неплохой скейл, опять же, да. То есть справа тимфайт сетап, именно командные сражения. Кэтч минимален. И будут ждать своих пауэрспайков. То есть мы видим, что потихоньку Дефт у нас собирает, кстати, похоже на грань бесконечности третьим предметом, при том, что смерть разума крит не дает, поэтому эффекта он никакого не получит, поэтому надо, наверное, немножко, так сказать, билд свой переработать, по ходу дела. Второй предмет у Чови. Вообще не Жоня, а ускоритель. А вот здесь цепляют, кстати, Висту. Хотя кто кого цепляет, потому что драка в обратную сторону идет. И Минг откинул Виллера. И Виллер пока не против по Мингу поработать. Или Морган выходит сбоку, но в итоге не выходит, Дмитрий. Потому что обстрел достигает цели. А криты-то уже настаканы у Шауху. Поэтому что-то довольно-таки что-то больно. Так сказать, по хистекам и ультиматумам пока не получается, так сказать, клацать. Возможно, как в Silent Hill, знаешь, в первом, где было пианино сломано, и нужно было играть на сломанных клавишах. По хистеку ультиматум пока не слышно ничего. Значит, на сломанных клавишах нужно было играть, чтобы квест выполнить, и вот здесь Морган пока по активной клавише нажимает, а нужно все-таки по, так сказать, по неактивной нажимает, нужно наоборот ульту свою как-то прожать, помочь команде. Или бы команде нужно было развернуться и дать дэмэдж по Мингу,
чтобы резет получил Виллер и переродился в сета. Там чекает барона. Чекает барона дефт. Барон фулловый, его пока не стартует. Стоят на меде, но Vision Priority есть у команды RNG. Бейтят сейчас пушингом центральной линии. Возможно, что-то понимают в этот момент Hanwha Life. Но минвайлом Дмитрий собирает скорострельную пушку Люцен. Не играем бесконечности. Виста здесь стрял, скорее всего, погибает здесь один в пятерых. И Вей именно делает последний удар. Есть у него секундомер, два полных предмета. Почему Инфин не собрал Шауху? Интересно. Захотел дополнительный паук, возможно. По вышкам те же самые автоатачки. Ну, скорострельная пушка вообще очень... Заходит человек. Надо контестить, Дим. Отдавать барона, ну, прям супер не хочется. Здесь байт на драку, но, кстати, Лисин-то сильно просел. Да, и до Виста осталось 7 секунд. Поэтому не так уж и плохо действует Hanwha Life, коврит барона. Не дают ему погибнуть. И более того, еще и приоритет на центре забирают. Работая по вышке, но здесь Зиг сультует очень вовремя. Успевают ребята взять вышку. Че, пытается выйти, Мид находится рядом. Сможет ли Мид кого-то подлутать? Нет, не успевает. А у него не было скачка, Дмитрий, еще помимо всего. Так бы можно было прям цепануть хорошечно. Шауху использует обстрел прям в Чове, всю спину ему настрелял. Морган летает, бейтится. А где хистек ультиматум, Дмитрий? Нет хистек ультиматума, пока что Дэв пытается настрелять. У него очень мало хп, внизу понимает уже в этот момент Шауху. Разыгрывают дальше, Hanwha Life, Чове выходит, а очень лоу хп. Морган наконец-то ульту свою использовал. И теперь выходит все Hanwha Life, отличный размер 1-0. С неплохой дракой в итоге от корейского коллектива. Шауху, конечно, качественно стрелял в начале и пробил со стрела Чови очень сильно. Потом еще и силы шторма залетел, почти дефта уничтожил. Но не получилось, так сказать, килл забрать. И дефт хорошо покатил, скачок свой сохранил. Только инстинкт убийц прожал, чтобы позицию репозиционироваться в этом сражении. Ну и Виллер, так сказать, с Морганом работают по первому. Работают по MLG. Я, кстати, упустил, как Шауху там погиб. Кто именно в него дэмэдж влил. Но размен прекрасный для Hanwha Life. RNG правильно сыграли то, что пошли после запушами, да, в верхнюю часть карты. Заклили ревижн, судьбой просветили, увидели, что один Виста находится отделен от команды. Скачка у него нет, потому что по нему уже перед этим два раза инициировали. Залетели, убили, попытались зафорсить барона, но это барон, который заставляет просто позицию сломать команде Hanwha, заставить ее прийти к логову барона, зацепить и сыграть сразу по Hanwha Life. Но что-то пошло не так, барон очень сильно пробил РНГ, за что пришлось отступать, а это значит, что вы уже позицию теряете. Им за это забрали мид, при том, что у них Зигс, а терять мид не хочется вообще ни в коем случае по Зигсе, что он держит его бесконечно, а вы-то здесь стрял, но отстрел хороший. Шауху заходит, пытается что-то настрелять, и неплохо работают по Висте, которые даже не дал свой ультимейт, ловят Моргана теперь еще, Дмитрий. По кстати, ультиматуму опять ничего не слышали. Вей! Пытается инициировать Виллера, который дал скачок после резонирующего удара, но почему-то Вей полетел за ним после этого. Клашинар? Не, есть такое, что после скачков и некоторых дэшей Лисин немножко, так сказать, телепортируется на своей звуковой волне. Такое бывает. Но опять не успевают барона взять, потому что, смотри, Виста уже почти жив, да, 7 секунд осталось, а у Моргана ТПС через 20. В это время еще телепорт, это Гала на нижний сайт. Пока Чови будет играть по Громпу, отдают Т2 ребята из Hanwha Life. Вообще мог Т2 Чови забрать, потому что он видел трех, не видел только Люцена. А Чови мог бы вышку забрать и даже по Зиксу пытаться сыграть. Все-таки это Сайлас. Жоню третьим предметом выформил. Это грань, кстати, бесконечности у Дефта, правда, без, ну, так сказать, трех крит предметов. Забавно такое наблюдать. Но зато, знаешь, когда следующий крит соберет, проблем уже не будет. Грань уже будет активна. Крит плащ нужен? Да. Критпатч 20 дает, подожди, или 15? Предположим, что 20. По идее, с критплаща не стакается инфин. По идее. Не, ну нужно 60% крита. Как да, ты уже понятно. Их наберешь? Это понятно. Это понятно, и Вид собирается пока что третьим. То есть все, по идее, должно быть окей. Ну, как бы, инфин третий, да, типа, с предмета по 20. Но есть еще и Вицет. Вот в чем дело. Ресет от барона Hanwha Life. И... пока встают рядом. Пока ищет позицию. Чови находится рядом. У него есть кик Лисина. Хочет найти какой-то пик, но судьба от Twisted Fate используется. Поэтому отходит Чови назад. Не хочет пока инициировать. До сих пор кик Лисина есть. Но могут по миду пойти пачку запушить РНЖ сейчас, разве нет? Вполне так себе. И делают. Там Т2 больше уже нет. Только в Т3. Но в Т3 ну и пускай, глубоко. Но зато крипы дальше дойдут, как бы вижена будет побольше. Ну и пока такая у нас игра. Дим, ты можешь мне объяснить, зачем он инфин купил? Да не могу, Юрий, нет.
Так сказать, может, может гайд какой-то посмотрел интересный. Но иди, Юрий, но иди. Я не понимаю этого. Ну потом Крид до себя берет, в принципе, все равно игра как бы особо не дерутся. Я знаешь, я немножко вот завис прям, извини, пожалуйста, Дим. На Виценде нет крита. Нет. Инфит дает бонус к криту урона только на 60%. Да. Крит плащ не дает 20%. Хотя и крит плаща нет, потому что появляется секундомер. То есть быстро набрать 20% крита возможности тоже нет. То есть только флат АД получается. И все, на инфине, и крит шанс. Понял. Ну, может быть, и так по цифрам даже выгоднее. Не знаю. Пытается инициировать Виста, кстати, у него получается. Однако Вэшку включает довольно-таки поздно. Получая большое количество урона, Минк уходит в секундомер. По Буллеру пытается доиграть Вейну, тот тоже в секундомере. Морган теперь секундомерится, и по Вею пытаются доиграть. После того, как забрали Минку, учёвый почти фулл ХП, присоединяется к Рипу. После этого на кулдауне находится Эверфрост, поэтому использует свою жоню, уже не секундомер. 12-11, Канвы Лайф берут двоих. И не барон ли это? А вообще, вполне себе может быть барон, потому что и судьбу Чови забирает Украина, так что он может посвятить и сам полететь кого-либо, закрыть. Вот теперь Морган сыграл очень качественно. Прилетел с ТП, залетел в Люцина, снял ему там 50-60% ХП, успел за секундомериться. И после этого еще скачок нажал, не погиб. Качественно сыграл Морган, а вот инициация от РНЖ, мне кажется, это не то, что им надо. Понятно, что у них тоже неплохой тимфайт стап, потому что есть Сет, есть Зикс без Рабадона еще. Люца на слотах, а вот Чови жадничает. После барона решил еще мид поконтестить, за это теряет свой скачок. Можно было и с резета мид поконтестить. Ну и в итоге команда Hanwha Life вымучивает для себя этого барона и появляется. И имеет хорошие шансы подраться на следующем драконе, который мог бы быть душой для РНЖ. Но теперь, раз у них длань барона, будет это не так просто для РНЖ. Видишь, смотри, какие секундомеры, смотри, один прям по очереди дожимают. Да. Вот телепорт Моргана, он еще качественно протокол точности прокнул. А Юрий, он еще, кстати, чистый урон не сдал, потому что, ну, еще, так сказать, время не пришло. Не, Морган на самом деле неплохо сыграл в этой да, нет, файте. В целом неплохо, все равно протокол точности, конечно, можно было и чистый урон разрядить, но пробил из Люциана и выключил из драки его полностью, и сам на себя фокус взял, при том, что это у нас как бы, вообще ни разу не фиженная Камила и не танковая, то есть там сокрушитель богов. Ненасытные гидра ХП не дают, арбор секундомер, то есть такой для данной минуты Камила очень хлипкая. Физурона чутка может выдержать все же, но прям немножко. Команда RNG в четверке. Я где-то вчера уже видел, Дмитрий, но против суперминьонов не так просто бейзрейсить. Ну, по вышке подвели крипов, поэтому можно и почистить. А с суперминьонами бейзрейсить удобно, наоборот. А в это время Морган на нижней линии, кстати, вышку Т2 забирает, может пойти в Т3. А телепорта нет. В засаде Виста, Виста в засаде. Можно и по шуху сыграть, но пока команда не рядом, команда не зафоловит. Виста на крабе чувствует себя шикарно, потому что можно в любую сторону. РНЖ сейчас, конечно, а куда макро... Камила ушла? Почему? Подожди, а почему не решили Hanwha Life продолжить сплит? Боялся, что закроют его. Твистед фейт какой-нибудь, телепорт еще в спину, в таком ключе. Попытались и закрыть. Хотя драться около дракона, Морган находится рядом и находит Вей Крайн, используя свой телепорт, свой ультимейт вернее, после этого США играет, оглушает Моргана. Не пытаются брать дракона, ребята из Hanwha Life. Дефт нажимает секундомер, у него очень мало хп. Летит туда приказ, там ультра Зикса, перед которой дает скачок Дефт. После этого пытается наиграть по Мингу, но уже падает в этот момент Виллер. И Морган на нижнем сайде, Чови дерется 1-4. Пытаются ребята из Hanwha Life хотя бы дракона забрать у Дефта. Это точно получится, но проигрывают размер. Они 3 в 1. Только Шауху они смогли взять. Я чуть-чуть пропустил, что происходило на верхнем сайде. Но было видно то, что сильно замиспозиционировался Морган, по которому сыграли Крайен вместе с Вейм. То есть Вейм нашел Крайен, инстант и дал ульту после этого флэш. И пытались Hanwha Life как-то зацепить хоть кого-то, чтобы не доигрывали по Моргану. И именно из-за этого не совсем удачно подрались. На судьбе прилетел Крайен как раз-таки и увидел, что на големах находится Морган. Туда же сразу пошел и Вей. И вдвоем эту Камилу просто выключили и забрали ее. Дефт залетал как раз-таки наверх, но пришлось из-за супер-мега-инферма-бомбы Зикса со скачка выходить обратно вниз. И дальше в драку уже возвращаться ему смысла не имеет, нужно бить дракона. А здесь драку проигрывают, потому что позиционка у РНЖ намного лучше была, и Камила уже выключена. И у нас игра возвращается, собственно, опять в стояние на центральной линии до следующего какого-то сражения, потому что дракона
забрали всех Hanwha Life, души не будет, барон на карте появится и ключевой объект для коллективов и для Hanwha Life и для RNG. Hanwha Life пока не использует вообще всю свою мощь, которая у них была, особенно при бароне. При бароне вчетвером они бэкали, защищали мид, на который еще и не успели, при этом Морган забрал только одно Т2. RNG пока смотрится помощнее. Когда ты на 35-й минуте проигрываешь драку 3-1, как бы иногда легко в минус Нексус уехать. Вот, в минус Нексус сейчас... уезжаешь обычно, когда ты умираешь где-то в районе под своей Т2, и пачка еще не за контроль. Да, тогда да, да. Под своей Т2 умираешь, 3-1, до свидания. Но здесь еще и дракона смогли залутать, то есть не дали душу, это очень важно. То есть Hanwha Life до сих пор в игре. Вопрос в том, как им инициировать драки теперь, потому что первым темпом хотят играть ребята из RNG, учитывая, что есть Twisted Fate, и есть возможность на карту Twisted Fate закинуть, допустим, какую-нибудь ульт Зигса. Потому что хорошее количество ауи урона прилетит, пробьет команду, после чего проще сетапить командное сражение. Уиллер ловит только два удара от Шауху, посмотри, сколько хп минвайлом, да? И это еще достаточно в неплохом темпе идущий Виега. Да, Виега там, кстати, темп-то у него сбился, у него там, насколько я помню, третьего слота то ли а нет. А у Дефта не сбилось там ничего с закупом теперь? У Дефта с закупом там, ну, как бы уже вроде потихонечку он, так сказать... камбэкается. Угу. Хотя не камбэкается, Юрий. Пока 5 не хватает, Юрий. Пока пятерки не хватает немножко, так сказать. Пятерки, Дмитрий, не хватает, да, такое бывает. Тогда Виста, слушай, инициирует, попадает позицию. Внезапно по Гале играет Морган. Если у него Жони нет, то есть ангел-хранитель. Ангел-хранитель прокает, даблкил. Еще и Минга забрали, после этого можно почезить. Виста находится рядом. Скоро ли Виста дойдет для своего оглушения, но не хочет играть слишком агрессивно, дает эту возможность своим тиммейтам. Дефт единственный не ловит рут из четверых Hanwha Life, и поэтому барона снова будут забирать, однако 32 секунды до него. Успеют ли? Успеет ли она, Дмитрий? Не знаю, Юрий, успеет ли команда Hanwha Life этого барона забрать. 20 секунд. Зикс появится, ТП у него будет. То есть у него там делает 3 секунды, он прилетит. Минг совсем прям успевает пешком добежать. Дмитрий, срочно нужен крит на кайсе. Но для этого нужно предмет уже дособрать, и тут все-таки ангел-хранитель появился для кайса. Рвение, если не ошибаюсь, тоже не дает 20. Ну, пятнашечку. Вот рвение точно пятнашечку дает. Да и крит плащ, если значит, что... 15. Но не мог крит плащ давать 20, когда из него собирается рвение, которое подержит его, получается. Да, да, да. Не, все правильно. 15 он дает. Хорошо Морган здесь залетел, Зигса продамажил, получил желтую карту, ультануть не смог. Его взяли. Размен и вообще подцепили хорошо здесь Hanwha Life. Хороший был скачок от Висты и солнечная вспышка от него. Зацепило кого надо, именно Галу. В итоге драка победная для Hanwha Life. Но все Anyway решится... Все Anyway решится в драке. Мы здесь... Есть опции для какого-то сплита от РНЖ, но так я думаю, что... РНЖ сейчас отдадут дракона, допустим. И будем барончика ждать. А такое вполне возможно. Не, барон уже точно как бы на карте сейчас... Но выгодно ли Hanwha Life сейчас брать барона за дракона, например, разве? За дракона нет. У дракона 40 секунд, а это время как раз-таки можно поиспользовать для того, чтобы стянуть сюда команду РНЖ, потому что слоты Twisted есть. Twisted Fate, да, тоже немножко помять. И барон упал, кстати. В плане оппозиции. РНЖ. Барон падает, но кто его заберет, вот очень вопрос, потому что забирает его в итоге Дэд после смайта, 49 хп у него оставалось, пытаются поиграть по Мингу, Минга забирают, рядом стоит Морган, который не успевает дать свой ультимейт, его тоже забрали быстро, потому что у Шауху очень много урона, по Уиллеру играет, тот не успевает получить ресет, флеш не нажал, Виста тоже может упасть, Вей чейзит Чови, который пытается дать ему дуэль, но знает, что находится Шауху рядом, Чови не имел права лететь! Падает еще и Чови, разбьет 4-1, и неужели по миду сейчас ребята из RNG запушат центральную бачку, и после этого заберут и Ингип, и Нексус, потому что до ближайшей цели еще 32 секунды, Дмитрий. Увы, 4-1 сделать это крайне просто. Я думаю, что это гейм. Но Дефту здесь... надо пачку засекьюрить. Но Дефту надо как-то пачку. Нет, это не важно. За эти три крипа 4. Ты представляешь, как от Шоуху будут вышки падать? И от Зикса сейчас. Не-не-не, до свидания. Не, я имею в виду, как... вот этих крипов надо забрать. Ну да. Но вышка тут, к сожалению, просто умирает, знаешь, со скоростью света. Или звука, умноженного на свет. Поэтому очень быстро падает здесь Дефт, не успевает забрать даже Крайна. 19-16, хорошая драка. Одна драка у барона на Шора. И китайский коллектив пока идет 3-0, получается. Да, 3-0 на 41-й минуте, заканчивая партию против Hanwha Life Esports. Вау, Дмитрий, вот эта драка была, вот эта близкая партия. Эти решения, эти камбэки, эти драки, которые выигрывают сначала один коллектив, потом другой.
Я не знаю, что добавить по билду Дефта. Нет, он собрал в итоге инфин только перед последней дракой. И все. Не, не инфин, ураган. Ну, в смысле, я имею в виду, да. Он заставил свой инфин работать. Я это имел в виду. Извините. Да я не знаю, Юрий, я на самом деле как-то вот ничего хорошего не могу про Hanwha Life сказать, потому что они всю игру проигрывали. То есть были хорошие драки, хороший скирмиш и тот же самый Виег киллы получал, дед был 3-0, но в целом игра такая себе получилась, потому что их раскатывали по карте, все, по сути, все начинания в сражениях по большей степени были как раз-таки со стороны RNG, иногда они чуть-чуть ошибались, хороший был ингейдж от Леона на верхней линии, но это ни к чему особо не приводило. Этот файт на бароне, наверное, надо пересмотреть, могли ли они просто выйти и регруппнуться, и, потому что дракон еще там 20 секунд было, вполне себе можно было даже резетнуть и там, идти по миду, либо идти этого дракона как-то брать. Но в итоге, на самом деле, абсолютно заслуженная победа для РНЖ, они полностью эту карту вели, передрафтили, опять же, то есть это Камила, которая появляется на 2-3 с красной стороны для команды Hanwha Life, я вообще в ней смысла не вижу, потому что с ней особо не играют, и не получается играть. То есть, если вчера была Квен, по которой очень сложно играть, потом даже в тройке пытались ее убивать, сегодня еще Twisted Fate ранее появился, то есть там уже понятно, что на верхней линии делать просто нечего. Кайса от Дефта. Кайса такая, вот уже была от Вайпера Кайса, еще кто-то пикал ее. Все они средненькие абсолютно. То есть вот год-тир герои, Люцианы, Мисс Фортуны. Теперь мы видим, что Люцан на топе вообще абсолютно плейбл, который ведет по крипам. Я всегда говорил, что он плейбл и на топе, и на миде. Просто проблема в том, что вчера я разговаривал с Вандером, Вандер говорит, ну на миде он не играется. Я говорю, ну так, ну немножко же его пикал. Он говорит, ну сколько раз ты видел на международной сцене? Я говорю, ну как бы, ну редко. Но с другой стороны, давай посмотрим на цифры, да, Дим? Что ему изменили? Ну его понерфили чуть-чуть, как бы на соло-линии. Чуть-чуть. А то, что ему понерфили ульту на ранней стадии и чуть-чуть ее бафнули в лейтгейме, если ты в клитсборке, это, ну, не так сильно влияет на мидлейн, да, то есть на топе, помнишь, когда Люциан игрался, когда 400% было с ульты, и потом, когда сделали 200, все такие, все, ну, сложно отпушивать, а то, как понерфили сейчас, это гораздо меньше, чем то, когда понерфили покрипам с 400%. Ой, Юрий, я не знаю, я прям увидел этот момент, и сейчас, не знаю, Морган в тильте, на самом деле. Если бы Морган не полетел вперед, просто помог своей команде добить Минга, а потом посмотреть, что, как дальше по драке двигаться. Возможно, она совсем по-другому. А так он полетел вперед, не ультанул, желтую карту получил, потом уже в ульте умер. Собственно, пока LNG 1-2 победили только Фнатиков. И проблемы огромные, потому что нужно теперь побеждать обязательно PSG, чтобы иметь 1-1 между ними. И обязательно обыгрывать Фнатиков. Ты про Hanwha Life имел в виду? Да, Hanwha Life. Ты сказал LNG. LNG просто против Mad Lions будет играть в следующем матче, дамы и господа. Посмотрим за успехами корейских и китайских коллективов, а также всех остальных на этом чемпионате мира, потому что групповая стадия продолжается, матч номер 2, сразу после перерыва.